Чтобы разобрать вот этот ограничитель от Ford Focus 2, нужно отщелкнуть. Вот здесь я уже отщелкнул, чтобы было быстро. Открутить вот здесь два болта на 8. Их как открутишь, и уже снизу начиная поддевать. На защелках только держится вот эта дверь. Ее отщелкиваем и через динамик уже подбираем доступ к этому ограничителю и вытаскиваем его. И начинаем уже приступать к ремонту ограничителя. Так, что я обнаружил? Вот я снял отсюда, получается, через колонку. Вот, тут заклепки были. Вместо заклепки высверлил шуруповертом. И чтобы полностью не разбирать обшивку, решил через колоночку вытащить. Очень легко она вытаскивается. Вот этот ограничитель двери. Так, кое-как я выковырил его. И что я обнаружил? Здесь внутри ужасный скрип был. Виновником всего стал так, вот такой вот шарик. Он, видно, уже потерял свою геометрию. И, скорее всего, вот он и создавал такой бесячий скрип. Очень громкий. И сейчас будем все это расчищать. И найду такой подходящий, скорее всего, подшипник или где-нибудь достану. Вот сейчас вот такой вот шарик, заменю его и соберу на место все. Итак, ребят, вот нашел вот такие вот в автомагазине по 10 рублей вот такие шарики. Купил 2 штуки. Буду сейчас менять и собирать вопрос. Так, собрал, сейчас засунул чуть с трудом на место пружинку и чуть смажу здесь внутри и заклепаю их на место. Так, вот заклепал, почистил. Несколько ударов молотка мне в этом помогло. Пару раз ударил там тут молотком, и все на место. Сейчас буду собирать в обратном порядке. Так, она у меня положение было вот так. Так, вот просунули сюда. Вот ее болт. Я тоже прочищу сейчас. И буду уже монтировать на место этот болт сюда. И двигайка от нее на 10, по-моему. Да, на 10. И закручиваем на место. И проверять будем сейчас. Пожалуйста. Не успел заснять до, как она ужасно скрипела. Но у кого она есть, кто смотрит, наверное, поймут. Очень сильный скрип был такой. Вот такой скрип был мерзкий, короче. Так что вот так, ребят. Вот и демонстрация уже того, как открывается, закрывается дверь. Никакие смазки вам не помогут. Помогут, если только помогут, то только на короткое время. Вы видели, в каком состоянии был шарик.